собственно, это наш шаг к тому, чтобы стать махатмами. А махатмами, ну, не зазорно стать. Что-то... Как бы так еще нарезать? Не, оператор. Ну давайте, поехали.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
Сейчас остальное. Он непременно принимает, что Бог — это верховная личность, самый могущественный, да, как наши братья-мусульмане говорят, Аллах. Аллах значит всемогущественный. И в Бхагавад-гите также помимо термина Махатма есть такой термин, как Маха-мантра. Махатма вообще значит великая душа, да, Маха — великая, Атма — душа. И есть также термин Маха-мантра. Из всех мантр, песни, которые есть, молитв, которые есть в Бхагавад-гите, в большом ведическом пантеоне знания, есть одна, которая самая могущественная. Наверняка вы слышали мантру Ом, да, это мантра творения. Но есть более сокровенные мантры, и ту мантру, которую мы сейчас пели, а именно Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рама, Рама Рама, Харе. Называют Маха-мантрой, потому что она способна пробудить в нас понимание того, что мы отличное тело. Как учил Махатма Ганди, в этому миру нужен мир, да? Миру нужен мир. И это единство или понимание того, что нас всех объединяет, можно установить только понимая единую природу всех живых существ. Мы не просто индусы, русские, казахи, украинцы, да, а мы все вечные души, у которых у нас разные тела просто. Так же, как у нас у всех разная одежда. Но одежду человек, как это принято, меняет. И также в Бхагавад-гите Кришна говорит, что душа меняет тела. Вот и чтобы как раз таки вырваться из этого круговорота рождений и смертей, который красиво называют самсара, да, Баста написал такой красивый трек «Самсара». Кришна, Кришна, Харе, Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Hare Krishna, Krishna Hare, Gauranga, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Gauranga.
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Таня не снял? Видео зафиксировал. Зафиксировал? Да, задняя часть. Не, меня сними. Да, был. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Говорится, что в духовном мире что ни шаг, то танец, что ни слово, то песня. И наша природа души – это всегда радоваться. Поэтому мы повторяем эти имена Рама, Кришна, Харе. Вне зависимости от своего возраста, пола, вероисповедания, можно просто начать эту повторять мантру, и вы сразу ощутите эффект. Харе Кришна! Шри Кришна,
Om
Дорогие аматисты, поздравляю вас с праздником. На самом деле для души каждый день это праздник. Нужно радоваться каждому Божьему дню, который у вас есть, потому что это день, когда вы можете подарить свою любовь и поблагодарить Всевышнего за все дары, которые он вам дает. Харе Кришна. Повторяйте эту простую мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна.
100 тенге отправил. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Так, мне кажется, будет тоже. Харе Кришна. Дорогие алматинцы, поздравляем вас еще раз с этим замечательным праздником. Также хотим, пользуясь случаем, выразить благодарность акимату города Алматы и посольству Индии за авторитетное согласование этим праздником. Также Международное общество знания Кришны, собственно, которое мы сегодня вам представляем. И у меня есть для вас очень хорошая новость. В Священных Писаниях есть большой раздел, который называется «Предсказания». И в соответствии с ведами сейчас наступает вкрапление Золотого века. Это время, когда люди всех религий, всех конфессий начнут по-настоящему объединяться вокруг одного единого Всевышнего. И мы очень рады, что являемся частью этого, и рады, что в Казахстане такое многообразие религий, многообразие вер, народов. И тем не менее все они живут мирно и дружно. И дай Бог, мы со своей стороны будем прилагать усилия и все остальные, чтобы это мир, толерантность, культура, взаимоуважение продолжали процветать не только в нашей стране, но и по всему миру. И чтобы это произошло наверняка, мы следуем очень простому процессу. Повторяем такую мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Спасибо вам большое за ваши танцы, за ваши улыбки, добрые сердца. Было очень радостно быть вместе с вами. Надеемся, мы будем встречаться чаще. Если кому-то понравилось, можете пройти на сайт Krishna.kz, и там есть вся информация, и также программы, которые можно посещать и петь такую мантру. И не только петь, но еще вкушать много разных вкусностей и узнавать много нового о душе. А сейчас будет общее фото для тех, кто хочет попасть на издание лучших журналов города Алматы и мира. Пожалуйста, принимайте участие, мы сейчас будем фотографироваться. Харе Кришна. Махатма Ганди ки нельзя. Звали это Я говорю, да, давай. Харе Кришна. Все преданные вкушают просад после Харинама. Счастливые. Я ее сын. Это моя первая публичная Харинама. Я в такой восторге. Просто спасибо, дорогие, за совместное служение. Просто огонь внутри кипит. Все, Харе Кришна. Хочется дальше продолжать. Хариба. Харе Кришна, всем спасибо. На самом деле я даже болею, но Харинама меня вылечивает. Да. То есть вначале как-то все было спокойно, а в конце уже, да, действительно, сердце стучит, душа радуется и поет. Харе Кришна, спасибо всем за служение. Харе Кришна, большая благодарность всем. Классно было быть с преданными. Приятно видеть, что команда развивается Харинам, и как-то все больше людей вовлекаются, с каждым разом все более организованнее. Мне понравились, как люди танцуют. Там были две девочки, они пришли, они прям так, такие пластичные были. Вообще классно. Хотелось петь, час вообще быстро пролетел. Хотелось подольше петь, наверное, часа 3 нормально. Ну и, наверное, я обещаю, что следующий Харинам Внимание! всех накормлю просадом. Все записывается. Поэтому, если вы не участвовали в Харинаме, присоединяйтесь. Ждет горячий просад. Скажите, что вы халаву будете готовить, если человек Нет, там целая коробка. Может, 3 коробки. Я думала, это вот это. Сам Лалита Говинда Прабху. Собственной персоной. Ваше впечатление? Харе Кришна, преданные, спасибо вам большое. Мне сегодня все понравилось. Чувствуется сплоченный коллектив, чувствуется единый какой-то дух такой. Вот. И у нас был повод сегодня. Нам правительство разрешило провести Харинаму благодаря тому, что у нас повод был. Вот, что у нас день рождения Махатмы Ганди, у нас есть памятник. Вот. И я думаю, мы на будущем будем использовать такие моменты, будем по всему, по крайней мере, по всей области, будем пытаться, значит, какие-то даты такие отмечать и будем выезжать. Потому что вот эти вот, если они планомерные, периодически проходят Харинамы, то они вдохновляют очень сильно. Если и у нас в чате 180 человек будет,
Ну, хотелось бы, чтобы 108 человек все выходили, вот, и все бы воспевали. Ну, потихонечку. Спасибо вам большое. Харе Кришна.